Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина. Друзья, вы помните историю со спасением щенка-подростка? Малыш застрял в заборе, и добрая женщина перед работой, опаздывая на работу, с топором отковыряла его из этого забора. Она не знала, выживет ли он. Он был обмороженный. Назвали его Ефим. Ему месяцев 7-8. К его счастью, все обошлось. Мальчишка отогрелся, ожил, ходит по квартире, и сейчас остро стоит проблема вывоза. Там держать больше нет возможности. Срочно нужна нам передержка для Ефимки. Нам также нужна группа финкураторов на его содержание. И также нам нужна помощь для его вывоза. С каждым днем все труднее вывозить. Мы знаем политику властей. Ненависть к собакам просто зашкаливает. Они выжидают сейчас, когда стихнет волна возмущений, когда люди уйдут в праздник, чтобы переубивать всех собак. Ефиму повезло встретить хороших людей, а мы должны найти способ вывести его и подарить ему другую жизнь. Друзья, нам очень нужна помощь на перелет. Нам нужны финкураторы, и нам очень нужна передержка для него. Буквально срочно. Я вас очень прошу, помогите ему. Хочу сегодня рассказать вам о некоторых наших подопечных, которые прошли непростой и каждый свой путь спасения протяженностью в месяца. В прошлую кровавую зиму многие здоровые собаки не знали, что первый пушистый снег, относительный мороз до минус 50 градусов станут последними днями их жизни. Они, пройдя ППЖ, беззаботно прожили лето, потом в декабре радовались волонтерам, которые их подкармливали, приходили на поляну играть, такими дружными и были Войч и Мила. Играли с детьми, радовались вниманию человека. Были и другие собаки в их компании. Собаки все были умные. А потом, в канун Нового года, началась резня под руководством мэра. Много тогда полегло мирных, добрых собак. Началось сумасшествие. Мы спасали десятки, убивали сотни. Вот в таком аду каким-то чудом были не убиты Войч и Мила, друзья. Их загребли тогда в ППЖ. Оттуда мы их попозже и забирали. И только в марте эти двое смогли прилететь в Москву. Несколько месяцев пиара. Войч пристроился, он в семье, уехал домой. Я их навещала на передержке, а Милу решили обследовать. Как-то странно она реагировала на прикосновение, взвизгивала и была неповоротлива. Хорошая девчонка, хорошая. Все ты моя ласточка, все ты моя ласточка. Чего ты моя ласточка? Иди ко мне. Ой, это вот она такая. Да, она кричит всегда. Вот. И не зря. Оказывается, проблема с позвоночником, защемление позвонков. Вот это неожиданно. И вердикт доктора. Так, вот снимки сделаны, в общем-то, под седацией. Это так называемая поза лягушки, где тазобедренные суставы мы смотрели. Они, в общем-то, хорошие по всем параметрам. Но когда начали делать снимок уже просто в проекции ветродорсальной, пришлось же сделать. То есть не удается свести лапы, должны быть видны вот эти фабеллы вместе и коленные чашки. То есть в простом состоянии это примерно вот так. Вот. При усилии даже значительном это вот так вот. То есть коленная чашка вот одна, вот вторая, немножко фабеллы видны, но не идеально, да, там, то есть это достаточно сильное усилие, даже вот щель больше получилась. То есть здесь к чему это рассказываю? Сами кости уже изменены за счет того, что спина у нее болит, ну, в общем-то, кости уже повело в разные стороны, что мы их не можем вывести ровно. Здесь мы что видим? Лопается диск беспозвоночный и выходит
пространство межпозвоночная грыжа. Соответственно, организм дальше делает усилия, чтобы не было движения позвонка, и сращивает эти позвонки. Вот здесь полное сращение, здесь неполное, здесь, в общем-то, полное. Ну, полное, не полное, здесь все будет полное. Ну, вот здесь можно, кстати, показать вот этот снимок. То есть происходит, что диск лопается и сюда выходит, вот, пережимает позвоночник. Это вызывает боль. Вот это так выглядит грыжа. Так, ну еще немножко тут обнаружили, да, вот пулька есть. 5,5 миллиметров, скорее всего, от воздушки по форме. Как правило, оно застревает под кожей, далеко оно глубоко не проникает. А области печень, ну, сердце тут печень, тень такая. Поэтому можно ее искать, можно не искать. Вокруг нее ничего, там разрежения никакого нету. Нет, там она может с ней жить. Ну, можно вытащить. Но это можно всю собаку там тоже поискать, потому что глубоко может быть довольно в ткани. Что теперь делать с Милочкой? Жить всегда на передержке, в вольере, никогда не стать домашней, не иметь хозяина. Ее жизни ничто не мешает. Просто она сторонится активных, скачущих собак, чтобы не задели ее, ведь тогда будет больно. Она как бы бережет себя. И вот ей прописали лекарство Трококсил, которого, сказали, в продаже нет. Где нам его купить? Как раздобыть? Может, у кого-то осталось, когда-то было или вы встречали где? Напишите нам. Оно бы помогло ей, оно бы ее обезболивало. Может случиться чудо, и Милочке найдется добрый человек, который возьмет ее на доживание. С пиара мы ее сняли. Девочка спокойная, без недостатков. Подумайте, друзья. История Груни похожа на многие другие. Волонтер оказалась рядом в трагичный для нее момент, когда Груню начали рвать голодные и злые сородичи. И только на крик волонтера работник буквально вырвал Груню из зубов. Через месяц наша Груня смогла прилететь в Москву. Это был жуткий скелетик, обтянутый кожей. Сразу по приезду обнаружилась шишка на молочной железе. Но собачуля была так истощена, что решили сначала откормить. И вот операция. Удалены молочные железы на одной стороне. Шов от шеи до хвоста. Потом анализ гистологии. Слава богу, что оказался в норме. Значит, мы успели. Груня долго приходила в себя после операции. Надо сказать, что усиленное кормление не дало особого результата. Груня так и не набрала вес. Но посмотрите на нее, как она радуется жизни, как радует людей вокруг. Сядь, зайчика сделай. Вот, все, мало. Молодчина. Вот это собака! Держи. Ты мне две даешь прям? Ты мне прям две даешь? Ой, вот это собака! Дай лапу. Лапу дай. Лапу. Нет, дай лапу. Одну дай. Одну дай лапу. Только две. Ой, сколько благородства. Какая же она умница, почти цирковая собачка. И вы знаете, она любимица на передержке. А еще сделаешь зайчика? Зайчика еще сделаешь? Нет, вот сюда сядь, пожалуйста. Сядь. Еще сделаешь? Давай, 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 давай. Иди сюда.
Молодец, моя девочка, умница.